Мы находимся в Киевском дворце спорта на церемонии вручения премии М1 м M1 Music Awards. Телеканал М1 презентовал украинскую музыкальную премию, которая стала главным событием года в отечественном шоу-бизнесе. На самом деле наш канал уже несколько месяцев живет этой премией. Вы знаете, какая ситуация в стране. И очень нужно поднять дух, очень нужно вселить людям веру в то, что все, все будет хорошо. Это лозунг русского радио «Украина». Это лозунг, в принципе, всех людей и артистов, которые сегодня будут выходить на сцену. Все волнуются, потому что мне кажется, что большинство артистов всемирного шоу-бизнеса такую сцену, как у нас сегодня, видели только во сне, где-то в каких-то своих фантазиях. И я думаю, что даже сам Леонардо Ди Каприо теперь будет плакать не по Оскару, а по нашей премии. Грандиозный концерт, прямая трансляция и роскошный на Селебритис стали настоящим праздником, по которому, как оказалось, все очень соскучились. Многие проекты создаются именно в сложные кризисные времена. И когда происходит э -э, в глобальном понимании сложность, а музыка э -э, задает темпоритм и объединяет людей это очень здорово. А, М1 это очень сильный мощный продукт, это очень э -э, сильная структура, которая объединяет в себе. Ну, насколько я знаю, около 500 человек, которые дышат в одном порыве вот в унисон и создают это. Для страны с населением 40 миллионов, музыкальная премия музыкального канала, это как must have. И это must have происходит именно сегодня. Классно. Участие приняли только топовые звезды украинского шоу-бизнеса, вели церемонию ведущие канала, а яркие постановки обеспечили такие звездные режиссеры, как Олег Бондарчук и Лена Каляденко. Сегодня мы в предвкушении чего-то очень просто, вот настолько грандиозного. Вот мы там в этой гримерке, это красная дорожка. Вот все ощущают, что сегодня какое-то вот невероятное событие. Мы заглянули за кулисы. Все участники тщательно готовились, репетировали и переживали. Группа «Время и стекло» подготовили очень масштабный номер, в котором приняли участие разные танцевальные коллективы. Они рассказали нам о подготовке. В этом номере будет много людей, это будет очень интересно, потому что не Масштаб так, больше. как у всех. В этом номере также участвовал ансамбль кавказского танца. Репетировали, готовимся, потому что ответственный момент, очень большой концерт, и мы рады, что выступаем на таком мероприятии и готовы показать шоу для зрителей. И будут такие моменты, люди увидят, еще больше ознакомятся с кавказским танцем.